Верните нас домой. Верните имена, снимите с земли слой и отпустите боль, что меж красей давно корнями обросло. Чтоб мы со стаи птиц вернулись бы домой. Туда, где помнят нас, чтобы обрести покой. В 1943 году он пропал без вести в районе села, села Богородичная. Останки бойца были обнаружены, при нем были личные вещи, в частности, это документы, которые были отправлены на экспертизу в город Киев. В 2015 году мы получили официальный ответ с экспертизы, и благодаря этому мы смогли установить его личность, его звать Борисов Николай Игнатович 908 года рождения, уроженец Тульской области. Пропаганда России очень много стверживает про те, що на Украине берут ныне фашизм. Я дуже хотів би, щоб вони подивилися на цих дітей, які досі шукають загиблих воїнів, подивилися на їх форму, яка відображає форму радянських воїнів, і побачили в них цих самих фашистів. Нині ж я схиляю свою голову перед цим воїном, тому що він разом з нашими побратимами, з українцями. Разом с грузинами, с теми же самыми россиянами, защищали нашу землю. И це для нас очень важливо. Для него буквально через неделю война закончится. И он еще вместе с тремя солдатами из Киева поедет в свою последнюю дорогу домой. Так же точно, как мы передали буквально позавчера Ивана Петренко, винничанина, который поехал домой. Так же точно, как еще за последние два года 30 солдат, украинцев и россиян, пересекли границу в своем торжественном последнем походе. Если бы по каждому из 27 миллионов погибших в той войне украинцев, белорусов, русских, эстонцев, казахов объявить бы минуту молчания, то мир бы молчал 52 года. Мы хотим от лица нашей страны, от лица нашего города, от лица наших людей, которые здесь сегодня собрались, вручить вам личные вещи вот этого вот воина который пал но возвращается домой вам спасибо огромное передадим личному силу на вечном силу спасибо огромное